Друзья, перед просмотром видео поддержите лайком и подпиской на канал. Дарье Матвеевне было уже почти 50 лет. Муж, семья, двое взрослых детей. У обоих есть стабильная работа. Казалось, что в этом мире уже ничего не произойдет и ничем ее не удивить. Но однажды с ней случилось такое, о чем не принято говорить с мужем и даже с самой хорошей подругой. Она банально, прямо в лесу, во время сбора грибов, была с зятем. А главное, все это произошло так быстро и спонтанно, что она даже не успела как следует понять себя, и было хорошо или плохо. Что в первые минуты это чувство неопределенности оставило в ее душе страх и злость, а через какое-то время неиспытанную ранее радость. Итак, все по порядку. Как это раньше бывало, чтобы в лесу было как можно меньше грибников, они с мужем взяли на работе по отгулу посреди недели, взяли с собой еще и зятя Никиту. И вот, приехали в лес. Они всегда ходили в этом лесу, зная, что всегда здесь наберут подберезовиков. Быстренько разбрелись по лесу, лишь иногда выкрикивая понятное для всех «Ау!». Таким образом, они понимали, кто и где находится. Изредка то там попадались давно заброшенные старые ямы, оставленные военными от учений. А на их краях иногда встречались молодые подберезовики. Она подошла к одной из таких ям в надежде увидеть шляпки молодых грибов. Как увидела в глубине ямы отдыхающего зятя Никиту. От неожиданности она замерла, вспоминая, как она по молодости в такой же яме побывала со своим одноклассником, его звали Гриша. У них был незабываемый роман. И только она окунулась в эти фантазии, как вдруг земля осыпалась, и она упала к зятю. Да так удачно, что Дарья оказалась прямиком на Никите. Ситуация неловкая получилась. А Никита, так давно посматривавший на тещу Дарью, в тот же миг, не растерявшись, приобнял ее и поцеловал. Сначала она хотела уйти, но почему-то осталась. Возможно потому, что ей тоже нравился Никита. Он был похож на ее старую любовь, Гришу. Зять молодец, не растерялся, прижал ее еще крепче. Дарья обмякла и ее накрыла. Тогда в той яме у них так просто все и закрутилось. Странно, но у нее не было никакой досады на происшествие. Она впервые за долгие годы ощутила себя любимой, и ей это было приятно. Единственное, что она еще подумала, надо бы потом еще раз с зятем за грибами сходить, только уже без мужа. Где-то недалеко раздался очередной окрик. «Ау, ты где, Дарья?» Она быстро пришла в себя и встрепенулась. Она вышла из укрытия, словно из какого-то импровизированного кинотеатра на свет. Голова приятно кружилась от пережитого. Она, подхватив корзинку, ответила мужу: «Ау, мы здесь!» И, посмотрев на зятя, улыбнулась, будто ничего не произошло. А через неделю Дарья вновь пришла с Никитой за грибами, ведь им нравилось быть вместе, хоть это было и неправильно. Но здесь в лесу их словно накрывало, ведь однажды испытав это чувство, не захочешь его потерять. Они встречались каждую неделю и были безумно счастливы. А муж и дочь так и остались в неведении ихнего романа.